Отлично работающее и простое в приготовлении средство от сухого кашля. Здравствуйте, уважаемые подписчики и гости моего канала. С вами Светлана Рау из Южной Якутии. Я заболела вирусной инфекцией и готовлю себе средство от сухого кашля. Мне понадобится полкилограмма синего лука. Можно еще одну маленькую луковичку добавить. И полкилограмма меда. Лук следует измельчить любым удобным для вас способом. У меня мясорубка. Вот такой лук получился. Теперь надо залить его медом и тщательно размешать. Все, лекарство готово. Сейчас я перелью его в стеклянную банку. Ох, жгет глаза. Принимать при сухом кашле 3-4 раза в день по столовой ложке. Я принимаю это средство уже не первый раз и очень довольна результатами. Лук содержит в себе большой процент кверцетина. А кверцетин обладает противовирусным, антиканцерогенным, противовоспалительным, противоаллергическим действием. Будьте здоровы!